Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами уделим внимание 22 сентября. Поговорим о актуальной информации, поговорим о том, какой сегодня праздник, что нельзя делать в этот день, что можно, какие народные приметы, а также что нас ожидает по лунному календарю. Обязательно досмотрите это видео до конца, и вы будете знать много полезной и важной для себя информации. И именно сегодня, 22 сентября, это день Анны и Иоакима. По-другому этот день еще называют Поднесение, Аким и Анна и день Роженец. Согласно церковному календарю, в этот день вспоминают родителей Богородицы Анну и Иоакима. А вот в народе по традиции народного календаря отмечают Поднесение в день. Названный он так потому, что сегодня молодожены подносили своим родным разные угощения. Родители Божьей Матери Анна и Иоаким считались покровителями бездетных и рожениц, поскольку они и сами длительный срок не могли зачать малыша. Поэтому и молились женщины, которые мечтали забеременеть. И существовало в народе одно поверье, что если 22 сентября бездетная женщина испечет пирог и угостит им многодетную семью, то скоро и сама сможет стать матерью. Семейные пары, которые еще не прожили вместе год, 22 сентября готовили разные блюда, которыми угощали родственники и людей, которых они пригласили на ужин. Родные приходили не с пустыми руками, несли нужные в быту вещи, а также каждый обязательно давал молодым какой-то жизненно важный совет, который поможет супругам жить в мире и согласии, а также вести правильное хозяйство. Молодая женщина рассказывала о своих кулинарных рецептах, опытные хозяйки делились своими. Хозяин же водил мужчин во двор, чтобы похвастаться своей зимней и летней упряжью, житом, сеном, инструментами, а после всех угощал пивом в саду. И согласно обычаю, пришедшие должны были обязательно хвалить хозяев, даже если увидят и какие-то недочеты. По традиции на Анну и Иоакима занимались заготовкой дров. До этого дня просто не было времени это сделать, ведь шла уборка урожая. Дрова рубили всей семьей и складывали их в сараи до следующего года, чтобы они успели просохнуть, иначе будут коптить и не дадут необходимого тепла. 22 сентября отмечали с песнями и хороводами День осеннего равноденствия, во время которого благодарили высшие силы за хороший урожай и просили в следующем году дать еще более богатых. В день Анны и Иоакима чествовали повитух и приносили подарки молодым матерям. Согласно старинным приметам, 22 сентября, в день Акима и Анны, нельзя находиться на улице в темное время суток, поскольку тьма нагоняет болезни. А тот, кто нарушит этот запрет, рискует всю предстоящую зиму провести на больничной койке. Как считали наши предки, в день Акима и Анны надо встать как можно раньше, чтобы успеть поприветствовать восходящее солнце и попросить у него силы, энергии перед наступающими холодами. Кто так сделает, тот за все холодное время не встретится со злой лихорадкой, которая ломает кости и укладывает надолго без сил в постель. 22 сентября не разрешается молодоженам держать двери своего дома закрытыми. Сегодня молодые должны были приготовить пышное застолье,
и пригласить на него всю свою родню, чтобы учиться уму-разуму. Тогда такая семья будет жить дружно и счастливо. Каждого уходящего гостя молодая хозяйка должна была угостить сладким пирожком. Существует даже поверье, что это даст здоровье и счастье, как и молодоженам, так и всем, кто пришли в дом. А вот бездетным семьям 22 сентября нельзя грустить и печалиться, что Господь не дал им деток. В день Акима и Анны нужно накупить сладости и пойти в гости к друзьям, у которых есть дети. Считается, что после этого в их семье обязательно появится малыш. Также обратите внимание, что 22 сентября нельзя спать при незашторенных окнах, поскольку сегодняшний лунный свет, который падает на лицо спящего человека, может лишить его силы, здоровья и энергии, а девушек еще и красоты. Также сегодня нельзя планировать и переезд, а также отправляться в какое-либо длительное путешествие. Перемена обстановки может негативно отразиться на здоровье и финансовой стабильности. Придется просить в долг, чтобы получить квалифицированную консультацию. Также именно сегодня, 22 сентября, вы можете провести ритуал на богатство. Для этого используют перловую или гречневую крупу, которую тщательно нужно перебрать руками, потом 3 раза промыть водой и сказать такие слова. Сколько солнца летом светило, сколько дождей летом поливало, столько денег пусть будет в доме, столько пусть будет достатка. Каши на столе долго не стоять, а мне горя и бедности не знать. Рот замок, обо всем молчок, да будет так. И далее на крупу надо бросить щепотку соли, залить молоком и варить ровно 20 или 40 минут до готовности. И съесть это нужно все до последней крошки. Вот такой, друзья, у нас с вами народный календарь на 22 сентября 2021 года. А далее, друзья, у нас с вами лунный календарь. И сегодня по лунному календарю у нас 16 и 17 лунные сутки. Потихоньку наступает убывающая луна. И убывающая луна в знаке зодиака Овен. Почему потихоньку? Дело в том, что убывающая луна еще не вступила в свои права. У нас еще с вами полнолуние. И поэтому полнолуние сегодня на всех достаточно сильное. Поэтому, с одной стороны, это будет для многих людей непростой день. С одной стороны, это день будет искушений, иллюзий, поэтому будьте внимательны и предельно осознанны. Не давайте своим эмоциям ни в коем случае взять верх. Серьезные и важные дела сегодня можно отложить, а вот публичные мероприятия пройдут успешно. Если вы хотите громко заявить миру о чем-то, например, рассказать о себе, презентовать себя, то это самый подходящий день лунного месяца. Так как убывающая луна в знаке зодиака Овен, а значит, сегодня многие из нас могут ощутить на себе влияние противоречивых энергий. Может появиться растерянность, медлительность. Поэтому особенно важно находиться в состоянии гармонии и равновесия. Если вы почувствуете нервозность, лучше уединиться. Побыть где-то в тишине, побыть в спокойствии, на природе отправиться. Даже если вы сегодня работаете, то хотя бы выбежите на полчаса в парк для того, чтобы соединиться с природой, для того, чтобы обнять деревья, поговорить с ними, и вы таким образом уже зарядитесь энергией природы. Также сегодня можно заниматься бытовыми делами, уборкой и разобрать старые вещи. Также сегодня прекрасный день для построения новых планов,
на следующий лунный период. Займитесь именно созданием каких-то новых идей. Есть время, выслушайте своего партнера. Обязательно проведите анализ поступивших предложений. Но не позволяйте торопить себя с выводами. Если вам говорят, что вам сегодня нужно заключить контракт, поехать только именно сейчас, сию секунду, на собеседование и так далее, не спешите. Не торопите себя и не делайте быстрые выводы. Внимательно изучайте документацию, если это касается работы, контрактов, и только потом заявляйте уже о принятых вами решениях. И обращаем внимание, что именно 22 сентября вероятность романтического увлечения очень велика. Также обращаем внимание, что Луна у нас в знаке зодиака Овен, и в такие дни, это огненный знак, нам не стоит лениться. Поэтому, если вы хотите принять какое-то важное решение, возможно, вам нужно принять именно 22 сентября, то вы должны наполниться азартом изнутри и должны быть первым во всем. В любом случае, именно это время, 22 сентября, подходит для молниеносных действий. Старайтесь в этот день проявлять максимальную активность. Однако излишняя спешка, а точнее нетерпеливость, может спровоцировать потенциальные конфликты или привести к опрометчивым решениям. Из-за такой концентрации энергии следует держаться подальше от огня и острых предметов. Хорошее решение запланировать небольшие дела, но только те, которые вас могут выматывать именно физически. Также 22 сентября нас ожидает достаточно сильный, магический и уникальный день. Это день осеннего равноденствия. В этот день постарайтесь уделить внимание как можно больше себе, своим близким, родным, заложить основы на следующие полгода. Сегодня сходите в гости к тем людям, которых вы знаете, что у них в их жизни изобилие, достаток, они радостны, они здоровы. И именно поход к гостям принесет удачу в бизнесе вам и даже счастье в личной жизни. И чтобы вас сегодня не попросили бы, обязательно надо это выполнить. И такое поведение хозяев приносит в ваш дом счастье. А вот путешествие или поездка принесут вам много положительных эмоций. В душе будет царить гармония, спокойствие. Обязательно верьте в свою удачу, и Вселенная пошлет обязательно вам нужных людей. Также ни в коем случае, мы уже повторяемся, но еще раз хотим сделать акцент на том, что не стоит сегодня оставлять кошелек на столе. По народной примете именно сегодня это кража. А полученный в осеннее равноденствие подарок принесет вам радость и благополучие. Но это должен быть подарок от любимых и близких для вас людей. Ни в коем случае не принимайте подарки от тех людей, кого вы знаете, что от них идет негатив, идут проблемы и всевозможные неприятности. Вот такой, друзья, у нас с вами день 22 сентября. Мы надеемся, наши советы и наши рекомендации были для вас полезны. Всегда вас любим, ценим. Ваш канал Эзотерика для тебя.